Этот вариант я могу сделать за 6000 евро. И это хороший прайс. Смотри, как она смотрится. Реально, только фары вставить. Смотри, 6 евро, небольшой пробег. Это ценится в Германии, ребята. Это надо четко понимать. И только фары вставил по 100 евро фара. Смотри, 7500 она улетает. Заработок, заработок. Надо двигаться просто и все. А вот это вот лень ваша, ребята, писать в комментариях, начинаете ныть. Так ты подорви жопу, начни двигаться. Хули ты ноешь, сука, нытик. На связи. Жан, братан. Где находится эта машина? Если заинтересовала, можешь приехать забрать. Локация. Дом у опушки, у Ивушки. Понял? На связи.